любая из вчерашних вьюг. Мне не грозит бедою и окроплённый сохший луг целебною водою, и птицы робкие поют псалмы об избавлении, и дождевую воду пьют в каком-то вожделении. Задумалась у норки мышь о человечьем счастье, как мы, поверив в глади тишь, навек после ненастья здесь до моих страстей мук. Кому какое дело? Свобода тут из первых рук и юность без предела, и не касаются меня настойчивой рукою заботы завтрашнего дня с их гневом и тоскою.